Короче, продолжение истории с кошельком. Сделали вот такие вот пометочки. Сейчас рядом с нашим домом валялся, поэтому в каждый подъезд по одной вот такой бумажке выложу. Ну, через чат никто не ответил, поэтому решили действовать таким методом. Если это в течение там день-два не подействует, то у нас есть магазины здесь типа Верный, там, ну, сеть маркетов. Вот там поставить в 2-3 магазинах, по-любому человек будет туда ходить. Ну а вот что у нас вечером уже творится. Все замело, как будто зима вернулась снова. Все, просто сугробы. Машины, вот, ну, сегодня все голые были, а сейчас вон сугробы. Аномальная, короче, погода. Ну это херня. Я тут только что такое понял, осознал. Охренеть, у меня все перевернулось, короче, в голове. Суть в следующем. Я раньше, например, внутри себя говорил там: Всевышний, там, помоги мне в этом, там, приумножь мои силы и так далее, там подобное, да. Вот, а сейчас я понял, что ничего этого говорить не нужно. Мы должны быть просто уверенным, что все, что тебе дается, именно для того, что ты в силах это преодолеть, и ты в силах всего этого достичь, чего тебе дается. Ведь мысль, она тоже тебе дана. Ведь мысль приходит, ко мне мысль пришла. Откуда она приходит? То есть все тебе дано. То есть получается, не нужно просить, нужно быть уверенным в том, что тебе и так дается то, что ты думаешь в своей голове. И это в корне меняет всю вообще философию и весь фундамент моей жизни, как минимум. А вот все как с высоты птичьего полета. Даже здесь вот все замело. Снова зима. Еще такой мягкий, мокрый снег. То есть, если более детально разобрать, то раньше я, соответственно, как бы ну, как есть, как просил, но в то же время, когда я прошу, я говорю о том, что я в первую очередь не верю тому, что действительно должно произойти, и второе, не уверен в себе, что то, что я хочу, действительно произойдет, что мне нужна определенная поддержка и так далее и тому подобное. Вот. Но все в жизни и дается для того, чтобы мы двигались вперед, проходили этот путь. Мне нужно просто решать те ежедневные задачи, те ежедневные ситуации, которые возникают, и не зацикливать свой ум на постоянное зацикливание этих процессов. То есть, если я в какую-то ситуацию попал, то я должен из этой ситуации выйти, соответственно, с результатом и с пониманием того, что я научился в этой ситуации чему-то. Ведь если я не научился, не усвоил урок, то тогда эта ситуация будет повторяться, только под другим углом, с другой информацией, чтобы до меня дошло, что именно эта задача приводит меня к осмыслению определенного результата, который и приходит в виде просвещения. Ну, короче, закрутил я. Ну, вот так вот оно и есть. Поэтому я уверен, что у меня все будет именно так, как я хочу. Потому что именно сейчас и произошла моя самоидентификация. И именно сейчас я понял, что я могу сделать все,
что хочу и как хочу. Ровно настолько, насколько я это пожелаю, исходя из того, что приходит мне в голову, оттуда. Все очень просто. Метель закончилась. 3 апреля 2022 год. Все замело нафиг. Снега практически не было. И за 2 дня. За 1 день, вернее. Ровно за сутки. Вот такая вот хрень.